Ну, мы, в общем, сидим сейчас. У нас тут разжигён костер. У нас есть маршмеллоу. И сок мы пьем. Но по традиции у костра поют песни. Правда, у нас гитары нету, но есть кое-что другое. Муха-буйка. Муха-буйка. Сейчас мы вам покажем, как петь народную нашу песню русскую. Ну, как русскую, английскую. Так, приостановили немножечко съемку, у нас не по плану все пошло. В общем, поем!